Всем привет! В этом видео я покажу, как сделать самое лучшее тесто для рыбалки. Погнали! И также сегодня день рождения канала, моему каналу ровно год. Кому не сложно, поздравьте меня подпиской, лайком и комментарием. Приятного просмотра. Итак, для этого всего нам понадобится вот мука, немножко, я на глаз мерил. Одно яйцо и манная крупа, немножко. Ну еще соль и сахар там по вкусу. Рыбе. Вот я уже насыпал сюда. Ну, начинаем. Итак, для начала перемешиваем все, что у нас есть. Соль. Вот, мы перемешали, вышла вот такая мука, только уже с манкой и солью. Теперь нам надо отделить желток от белка. Вот яйцо. Это вот наш желток. Ну и белок. Нам для этого надо только желток. Вот. Сейчас. И перемешиваем. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He always been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He always been faking me out. Can't make you happier now. Usually I put something on TV, so we never think about you and me. But today I see our reflections clearly in Hollywood, laying on the screen. You just need a better life than this. You need something I can never give. Fake water all across the road. It's gone now, the night is come. But sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He always been faking me out. Can't make you happier now. You can't fight it, you can't breathe. You say something so loving, but now I gotta let you go. You'll be better off in someone new. I don't wanna be alone. You know it hurts me too. You look so broken when you cry. One more and then I say goodbye. Добавляем манку. И перемешиваем дальше. Насыпаем немножко муки. Перемешиваем дальше. Также, пока вы смотрите этот видеоролик, не забывайте про лайк, подписку и обязательно комментарий и колокольчик. Теперь работаем руками и берем, перемешиваем все это. Вот оно получилось такое хорошее тесто. Вот. Не липнет, не разваливается, а прям хорошее тесто. Или нет, вот немножко. Вы ее можете сыпать в пакетик там или в какую-то миску, и на следующий раз у вас будет с чего делать тесто. Вот.
тесто на любую рыбу. Ну, кроме там хищников. На этом я с вами... Итак, спасибо всем, кто досмотрел этот ролик до конца. Надеюсь, вам он понравился. И ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Жмите колокольчик, пишите комментарии. И пока. До новых. И еще. Вот. Это тесто. Кто хочет тест, я пойду на рыбу и сниму, как на него клюет. Пока.